Антоша, а ты что не работаешь, я не понял. Васильевич, отпусти меня домой к врачу. Зачем? Я не высыпаюсь. А при чем тут врач? Жена говорит, что я очень сильно храплю. И что? Будет меня постоянно, я не могу уснуть. Нахера тебе врач? Ты что, народный способ не знаешь? Какой? Ты как спишь? На спине. В трусах? Ну да. Снимай трусы и спи без трусов. Все. А смысл? Яйцо свистнет, Ну? жопу закроет, тяги не будет. Нет тяги, нет храпа. Василий!